Короче, мы приехали, вызвали нас сюда ремонтировать машины. Вот тут какие машины, классические, все. Вон там тоже Феррари, все. Ой. Так, ребята, вот я приехал устранять проблему. Короче говоря, машина не могла завестись, электрика вызывали, а тут единственная проблема, что не заводился, получается в этой включателе, то, что идет на массу, он, короче, хандрит. Надо попробовать его поменять, да и все. Вот тут тоже ремонтируем по электрике, такое вызывает иногда, но бывает. Вот тут какие красивые машины стоят. Да, это кубик 250 тысяч стоит. Последний модель. Все, это корыто. Я его называю корыто. Я когда-то его тоже делал электрику. Настоящий корыто. Когда машина поворачивается, здесь получается как будто корабль. Вот так, морда двигается вперед. Вот так. Один в один. А вот еще там сколько этих машин стоят. Этого еще не делал. Но вроде он работает. Да, сторожевой пес, да? Конек-горбунек, бля. Смотри. Получили. Сейчас будем смотреть. Новые машинки здесь появились. Вот это да, вот это их взяли сюда, засунули, главное. Надо посередине поставить. Ё-моё, вот это да. Я такой двигатель когда-то делал в машине на Украине. Вот тоже такой. Proper craftsmanship. Feel this wood, it's like glass. Beautiful, you know. Как стекло, дерево. Вот какие здесь. Вот это красивая машина, конечно. Вот, еще. Это человек владеет этим. Что он делает? Aston Martin shooting brake Zagato. Just the grill on that car is £30,000. 30 тысяч? Я его за 5 тысяч сделаю. Такой же точно. They only made 3 for the 99. Bugatti. Only 3 for that grill. Ё-моё, Бугатти, я никогда в жизни не видел его. Надо мотор снять. Ваговский там стоит мотор. Да? Ваговский? This is Chiron Sport. This is 1500 horsepower. You got cutting here as well. Закатилась. Это что за фигня? Интересно. This is all carbon, yeah? Yeah, whole car. Полностью карбоном сделано. И сколько такая стоит машина? Around 3.5 million. 3 миллиона? 3,5 миллиона. 3,5 миллиона стоит. Ё-моё. Человек занимается. Вот хотя вот кресло еще такое красивое. Он всегда вызывает нас по электрике, делаем. А вот давно он нас не вызывал. И 5 электриков ту машину Land Rover не могли завести. Я пришел за 5 минут завел. Я не хвалюсь, я просто знаю, куда лезть. Да. Вот это мне машина нравится, конечно. Вот это. А какой машина здесь в фильме снимался? Джеймс Бонд. Джеймс Бонд. Ух ты, вот это не то.
Таких? It's only a prototype. Jackie would never make it, but we were going to make it, but we were going to put a hydro motor on each wheel. Это, Oh, yeah, I heard about it. Yeah, yeah, Yeah. это что такое? Это Пагани. А что за херня? Это туалет, что ли? This is the best car in the world. Это такой форму сделали. Посмотри, Не, вот это. все уста. Туалет, Like, move туалет. the seats and Это сиденье adjust двигателя. it, move the Ah. seat, you know. Так, что написано там? Well, they're the only, Мотор чей? the only company in the world, they weave titanium into the carbon fibre. МГ. Че, Мерседес? Да ладно. Тогда если какой проблема с мотором будет, пускай вызывает. Yeah, because Horatio likes his carbon on show. Я туда. Ну, Ва- Yeah, yeah. Every single bolt